Сегодня юбилейный творческий вечер нашей всеми уважаемой и любимой Этери Агароновой. Прошу, Этери. Добрый вечер. Я рада всех приветствовать сегодня. Да. Я сегодня хочу провести сегодняшний вечер под знаком романтизма. Ну, что касается повода к нашей сегодняшней встрече, я скажу словами Данте Алигьери: «Земную жизнь пройдя до половины, я оказалась в девственном лесу». Я буду сегодня читать в основном баллады свои. И так называемые программные стихотворения, я называю программными стихотворения, где поэт осмысливает роль и назначение поэта, творческого человека на этой земле. Этот жанр я люблю с детства, и, наверное, не только я. И вот я иногда задумываюсь, знаете, что действительно вот эти баллады, короткие такие трагедии, они воспитывают с детства, наверное, очень хорошие и добрые чувства в людях. Я лично в детские, юношеские годы очень любила баллады Жуковского, переведенные немецкие, баллады шотландские, баллады Эдуарда Багрицкого обожала. И мне кажется, что очень они поучительны, и чувство сострадания воспитывают. То, что, наверное, сегодняшней молодежи так необходимо. Вот несколько дней назад, например, я подслушала как бы невольно разговор двух десятилетних мальчиков. Я просто занималась своими делами, это было во дворе. И они говорят о том, как один из них пытается скачать из интернета Mein Kampf. Мне как-то это так резануло сердце, знаете. По-моему, дети должны воспитываться в доброте, должно быть очень много литературы, очень много поэзии с детских лет. Вот. И мое пожелание такое, что родители пусть читают своим детям литературные произведения, стихи и баллады. Вы знаете, они очень интересны, они сюжетные, они всегда вызывают интерес и во взрослых людях, и в детях. Потому дети никогда не откажутся, и они всегда будут их слушать с удовольствием. Несмотря на то, что там разговор идет о совершенно взрослых вещах, об очень бурных страстях иногда. Вот это такая прелюдия. Начну я со своего программного стихотворения, называется оно «Путь». «Я с детства слышала небес неповторимые реченья, был в звуках дол и лес, и плес, и я вникала в их значение. Но кто-то вдруг взмахнул крылом, горячим опалил дыханием. С тех пор тех огненных даров отображаю полыханье. Так звал и звал меня колосс, мой свет, мой Бог тем трубным глазом. В долине жизни ты найдешь слов жемчуга и свет алмаза. И глазу трубному вторя, я долго шла по знойным дюнам, и взору благодать даря открылась синяя лагуна. Но снова вестники зимы, потоки ледяные лили, и в створках осени прошли сном лепестки оконных лилий. И я увидела печаль, таящуюся в складках мира, ее священная печать и на рескриптах изобилия. Уже спускает якоря таинственный корабль ночи и манит ласкою огня мерцание звезды полночной. Он вслед за новою звездой отбыть скиталец горький чает сквозь необузданность морей.
к недосягаемым причалам. Сатьяваны Савитри. Ну, наверное, все знают величайший индийский эпос Махабхарата, неисчерпаемый, непостижимый. Но так получилось, что, вы знаете, существует, конечно, несколько переводов. Я всегда искала, значит, не сам перевод. Сам перевод, это понятно, что с ним любой литератор знаком, но меня очень долго интересовал, и я никак не могла добраться до стихотворения Жуковского «Наль и Дамаянти». Это не перевод из Махабхараты, а это, можно сказать, авторизированный перевод из Махабхараты. И, наконец-то, я до него добралась. Но до того, как я до него добралась, я решила другой эпизод, который почему-то в тот момент меня очень волновал, другой эпизод из этого произведения по-своему осмыслить. И я написала свое стихотворение, свою балладу. Там есть такие персонажи: Сатьяван и Савитри, царевна и царевич. Вот. Ну, вы поймете, наверное, о чем идет речь. Сатьяван и Савитри. Сатьяван был доблестен, ликом прекрасен, с отцом, с благородным царем Дюмацыной, с отшельником жил в глухомане, в чащобе, досуг посвящал лошадям и учебе. Вот юноше время настало жениться, невеста предстала пред ним в колеснице, богатство без счета и воинство рати прославили в мире царя Ашвапати. Но славу и та, что солнцу сродни, его лучезарная дочь Савитри снискала себе, как лотос пригожа, тем славу отца своего приумножа. Дюмацина зрения лишил и престола, и шалвы уже почитают иного, но Мадрава отважный царь Ашвапати в чащобе, в лесу с ним смыкает объятия, несут и готовят уже и запястья невесте, и кольца, и серьги, и платье. О том и молилась она в первый парван. Вот старцев двух договор знаменательный, скрепляя, прошли Савитри и Сатьяван пред армией досточтительной знати, семь раз в круг огня научены к ряду, на радость себе и согласно обряду. Весь год рассыпало досужее эхо заветную весть о любовных утехах. В лесу молодые любви предавались, но ясные дни прошли, миновали. И раз Савитри взор явила поникший, как вспомнилось ей предсказание Риши. Поведал ей Нарада всю без утайки ту горькую правду в час предзакатный. Лишь год, и ничто да над этим не властно, продлится твое долгожданное счастье. В назначенный день тебе, дивнолицей, злой участью вдовьей дано породниться. Бежали так дни быстротечно за днями, вновь время пришло в лес идти за плодами. Отправились в путь раз в истоме полдневной царевич с молодою своею царевной. И шли вдоль речной молодые из луки, и в страшном томлении, сплетались их руки. Так шла Савитри вслед за мужем горюя, печально река к ногам ее льнула. И только царевич не знал и не ведал, что скорую смерть предрекли ему веды. С любимой своею, сияя от счастья, он шел, торопился в глубокую чащу, туда, где беспечно гуляли павлины, где схож был их крик с причитанием вины. А лес шелестел, из дальних владений уже надвигались вечерние тени, и негу отрадную отдохновенья дарили Сатьявану щедро деревья. Прилег он, уставший от дальней дороги, на нежную шкуру степной антилопы,
Змеился закат к нему с дальних лежбищ, и лес птицей снов опускался на вежды, а яма ушел, издувая валежник. Полы развивались пурпурной одежды. Сказки Шахразады. Из ночи в ночь длиннее бус жемчужных, витиеватый вьется с уст рассказ, и алых губ чарует отблеск чувственный, чувственных преданий старины, не меркнущих топаз. В рубине ночи грусть неразличима, опутывает очи, как дурман, причудливых фантазий паутина, обмана изощренного дурман. В каноэ птица уплывает мести, а моет Шахрияр той упоенной лести душистым благовонием глаза. И легче лани переливы взглядов уже рукою нежной Шахразада срывает белый шелковый изар. Муза. Это стихотворение относится к разряду программных стихотворений. Кто видел сон нежнее розы или мороза кружева, кому наперстницей тревожной, кому-то светлая жена и нежная из бездны мира она являлась по ночам. Ее легко узнать могли вы по светло-голубым очам. На облучке с высокой сини червленных линий вились сны, и сыпали белесы иней на запоздалые цветы. Вот и сейчас она спешит ко мне из безмятежной сини, идет тропинкою весны или путями снеговыми, и песня сладостная мира в раздолье вылиться спешит, и под звучание клавира она святой обряд вершит, и с томой сладостной полна волненье трепетном эфира, и солнце ликое чело венчает светлая порфира, плетет затейливый узор чудесных чар и негой дышит, пленит и манит нежный взор, и летний ветерок колышет, лишь ей одной благоволя потворствуют резец и струны, прохладной музыкой пьяня, и сыпав золотые струги, свежо дыхание января, на холст взлетают струпья стужи, ее морская синева оберегает смех жемчужин. Кто дал священный сей зарок хранить ее святые тайны? Два сизых голубя ресниц на глади выступят зеркальной. Нимфа Алианти, баллада. Вы чувствуете созвучие Наль и Дамаянти? Вот с этой Дамаянти я придумала Алианти. Я раскрываю свои поэтические секреты и не стесняюсь. Я люблю классику, и особенно я люблю все индийское, древнее, древнее, древнее. Я люблю иранскую шахнаме, и это, по-моему, бездонный кладезь воображения, мудрости и поэтичности, и музыкальности для всех людей. Причем я читаю в разных переводах, и в русском переводе, и в грузинском переводе. Мне очень нравятся грузинские переводы «Шахнаме», «Магали Тодуай», «Вахушты Котетишвили». Это какая-то вершина невообразимая. «Нимфа Алианти». Я этой огненной реки однажды развернула свиток. На тихом мирном берегу светлейшая росла ракита, и затаённое село раскинулось в её долине. Там всё безудержно цвело, и солнце благодать дарило. И с вечера, когда луна сон разливала по округе, речные нимфы до утра водили хоровод над лугом. И спали жители села сном тружеников утомлённых за их недюжие дела. Покой качал их в светлом лоне, и воздавалось им сполна в пору цветения и наживы. Их умилённая луна ложилась на поля и нивы,
Порой не спал шальной юнец, сиянием ослепленный клада, и к тихой заводи в ночи он крался шагом конокрада. Играло красками село, и с лентами лилось селянок, в часы веселья там вино, и в пору пиршенств и гулянок. Там жил беспечный дворянин, и молод, и красив, и статен, но на беду он полюбил речную нимфу Алианти. Она была так молода, подруг речных милей и краше, тех изумрудных глаз пленял свет обжигающий, редчайший. Завидев в ночь на берегу ее сиреневое платье, он до рассвета на беду бродил безумный, как лунатик. Как только проводил рукой по водам, оголялась заводь. Видение дивное стремглав в полночной дымке растворялось. Тогда он припадал к земле и звал, и льнул к ночи крылатой. И вновь шатался он больной, взывал к звезде и горько плакал. И раз молодого повалил юнца тот жертвенник обмана, он в реку дивную вошел, беспечно, резво и упрямо. И наполнялись берега, и шла вода в подлунье валом, и тело юноши уже волна полночная вздымала. На этом берегу игристом встал риф руками вод овитый, и дождь на каменистый выступ свисает призрачной хламидой. «Потерянный рай» — это лирическая поэма. «Кто звал меня в тот дивный сад, чей голос был певучий чист, такой сверкающий роса и взгляд сулящий так лучист? Иди дорогой заревой, цветов властитель там заив, в нерукотворных там тех садах бессменным стражем светлый гриф. И вмиг на этот мерный зов мой дух мятежный воспарил, сладкоречив князь вещих снов, видений тайных исполин. Я шла тропинкою зари, вслед в дымке растворялись сны, и красным маревом вдали алели кроны и стволы. Струилась хладная вода, причудливый узор ветвей, и запах сладостный витал, и заливался соловей, и солнце жгучее поля там рдело в пламени востока, явили чудо янтаря, поля у светлого истока, лучилось небо синева, воды скользящие террасы, и в мягких сумерках летал над миром вещий дух безгласый. Дней безмятежных череда, беседка мальвами увита, казалось, не падет вовек ее пурпурная планида, но был развенчан лестный миф. И спала чудная дремота, и вновь предстал безбрежный мир, и неуемною тревога, и стала темною вода, что прежде нежная журчала, и встала на пути гора, своею статью величавой, и лес дорогой редел без бирюзового обвода, и растворился чародей в тумане зыбком перед бродом. Я покидала дивный сад, и отворялись вмиг ворота, а за спиной застывших нимф сыпалась шумом позолота, и ветви таяли дерев, что затолпились у излуки, как будто мне бросались вслед, в мольбе протягивая руки. Со мною рядом шел Адам. Впредь нас не покидали рая, и дух Всевышнего летал, и светлый луч блистал, играя. Мы затворили за собой те заповедные ворота, и сад дрожащий опадал, и плакала во след природа,
и гриф, покинув пьедестал, прощальным нас окинул взором. В последний раз раскинул сад лиловый свой наряд узором. Нас певчих птиц пленял полет, веселая взметнулась стая, молочно-белый взвился смог, в прозрачном воздухе растаяв. Пролилось хладное вино вновь из хрустального бокала. Потеряны ключи давно, и нет причин для ликования. Теперь живем в миру ином, любя, страдая и сгорая, лишь в светлой памяти храня, что изгнаны давно из рая. Колдунья. Вдали от суетного мира, где листья льнут, как кружева, прелестно, как цветок зари, колдунья юная жила. Подобно лани грациозной, бежит, бывало, цветь в руках, тяжелые струятся косы, и ей во след поет листва. Ее глаза — два померанца, гроз малахитовых раскат. Зеленых глаз тех домогался лесной король в тени аркад. Но лишь окраины Полесья благие золотил восход. Волшебная в одежде белой она смотрела на восток. Меж лиственной прохладной сенью ей, что милее всех цариц, то вдруг казался витязь смелый, то беззаветный паладин. А он, кого боялись звери и змеи, гордый царь лесной, властитель безмятежной сени, отвергнут вещью красой. Молился он лесному богу, замысливший святую месть, души прелестную подругу в чертоги тайные унесть. И вот в свои младые лета, где синий плес разлитый грист, лежала в цвете благую лето, она стройна, как кипарис. Чу, кто-то мчится в чаще леса, то царь лесной под листья в лед, в чертог прекрасную царевну на темном скакуне везет. Так бывает, многие поэты это знают, какой-нибудь иногда четверостишие напишешь, и уже за этим тянется и тянется целый цикл стихотворений. Вот таким стихотворением было вот это стихотворение в несколько строк. И вслед за ним пошли другие, которые я прочту попозже. Корабль встал на волны ночи, чтоб плыть, крушить завалом вал. Звезда полночная пророчит ему безветренный причал. И горизонта за кормой к утру подъята будет чаша, чтоб гор вдали высоких строй в багрец и пурпур стал окрашен. Эпоха. Ну, вы знаете, я сегодня не настроена читать какие-то гражданские патетические стихи, но как бы отдавая дань этому жанру, я прочту эпоху, оно в этом ключе. Эпоха. Флагом времени взмыл голубой силуэт. Джины юность запрятали в ларе хрустальном. Я услышу опять плач прощальный карет, и далекого века польется журчание. Чувства трепетом крыл затерялись в горах. Скорбным эхом петель отозвалась калитка. Только призраки бродят в застывших домах. Плачет куст с повеликой. Вечер вышел кайму на крыле палет, и рубиновый отблеск пролился на меди. Оплывает вчерашнего днями на
минарет, как последний потомок бесценных столетий. Вот сорвался с небес белый день лепесток, хрупкий кокон мечтаний разбился о днище. Если хочешь, как прежде, иди на восток, лишь безумец, поверь мне, там правды не ищет. В небе парус повис, золотые весы, пароход поколения отплыл от причала, блещут в розовой заводе волны часы, и серебряный маятник клонят к началу, бестелесный в мираж, словно вычурный сон. Это было или не было, схоже так с пыткой, и не силься бежать, ни к чему этот раж, все равно не придешь раньше белой улитки, все познаешь, и чувства уже не новы, одеяло небес грубо стянуто с крыши. Я на улочках этих дерзала, пойми, в них вонзала мечты, журавлиные крики. Только кто их расслышал? Серебряный гром да горбатой гряды роковое молчание. Я опять заступаю на быстрый паром и плыву по реке к золотому причалу. Вдруг в сиреневых мхах горечь дум вороша память палой листвы обозначила вспышку на зеленых лугах и в седых камышах. Нежный лепет пастушьей свирели я слышу. На самом деле я человек очень прогрессивный. Я люблю молодежь. Мне нравится их заряд, вот этот, новизна. Я все время впереди. С новыми группами, с новыми студентами. Но у меня есть вот эта ностальгия по романтичности прошлого. Безбрежны водные угодья, горчит за рощей полынь, и птичий свист уж не тревожит. Сон вмиг таинственный сковал окрест зеленые палати, и только одинокий скальд вновь страстью песенной охвачен. Меня влечет тот древний сказ о чьей-то доблести могучей, но полюбился мне вдвойне холодный плес за горной кручей. Стоит там терем над рекой, струятся ласковые воды, и правит верной рукой волшебник светлый воевода. Так ласков песенный мотив не потревожит скальда ложь. Любой, блуждающий во мгле, в прекрасный терем будет вхож, и сумерек холщовый трен падет, и разольется песня, опять безудержная трель былая огласит окрестность. Кому непрошенная месть бездушных неразлучных парок? Огромный мир вместит ковчег, день будет впредь могучий ярок. На верфях ждали корабли, встречал рассвет многоголосьем, порукой бешеной волны необоримое упорство, чтоб только плыть в святую синь, свободой опененный ладен. Корабль, как облако красив, на голубой искрится глади. Зачем высматривал корсар мой челн безумными ночами? Морская пройдена верста, и снова ветер одичалый. Опять великий океан, что льдами белоснежный скован, лихую участь кораблям моим бездушный уготовил. Бич всех стихий и каждый свят, крушенья раж, его всевластье, челн океаны бороздит, и одинокий белый айсберг блестит под солнцем полынья, вновь возрождаются титаны, безудержны, как океан, и молчаливы, как Титаник. Пусть этот кубок неподъемный закатным маревом горит, по вечерам, по горным склонам пьяняще стелется самшит. Святилище священной тайны, мне этот вид так мил, печальный, в нем сладость ласковых очей и блеск сверкающих мечей. Вода бежит проворней серной,
В червленый день зеленый лист и нежный взгляд воздушной пери забытых кладов аметист. И там, в отчизне Чиморозо, по горным скатам вился дым, и воздух пьяный от мороза воспоминания бередил. Вот луч в седых горах горцует, и кони в серебристой сбруе, дубы сцепляются корнями, и тополя склоняют главы. Отмщения и славы ради стекались доблестные рати сюда в часы лихие битвы иль для отваги и ловитвы. Опять туман земные тени высокие ущельем стелит, и небу поверяют тайны орлы и ястребы летая. Высокие приемлю горы теперь и нежный цвет магнолий в пуху роскошного убранства, где схоронили сердце барса. Я закончила чтение своих оригинальных стихов, и теперь я прочту несколько переводов, которые тоже я считаю своими стихами. Пушкин и Лермонтов, например, писали из Байрона и считали это своими стихами. Генрих Гейне, Лори Лея, баллада. Скажи, что печаль моя значит, покой потеряла и сон, как вспомнила сказку давеча, старинную с грустным концом. Вот веет прохладой, темнеет, и что-то шепчет река. С вершины горы на Рейн багровый взирает закат. Там девушка на вершине сидит, облаченная в злато, и кудри ее золотые сверкают под солнцем закатным, и к ним прикасается гребнем, волшебную песню поет, и манит тот голос, как флейта, и вдаль голубую зовет, и внемлет той песне призывной челночник и мчится на риф. Вот лодка, как ветер, несется, и грозные волны теснит, и там, где закат алеет, плывет, растекая волну. Я знаю, та песня Лори Леи накличет погибель ему. Следующее стихотворение Галактиона называется «Шеригеба». Это одно из самых загадочных стихотворений Галактиона Табидзе. Оно, вы знаете, иногда кажется, что вот ты уловил его содержание, но вдруг оно опять рассыпается, смысл этого стихотворения рассыпается. Чтобы перевести это стихотворение, мне потребовалось сконцентрировать как-то, ухватить эту мысль. И вот я думаю, может, он не это хотел сказать. Вы знаете, там определенного нельзя сказать ничего. Но в сконцентрированном виде, в моем понимании, оно должно выглядеть так. Примирение. В ветлах ветра иссякнет март. Примеряя одежды белые, я уйду с вешним ветром, как Моцарт, нежной страстью охваченный пеня. Майским пламенем вспыхнет сад, как мечтатель влюбленный и тайный всех высоких дум иерарх. Ледяная вершина летая, снежным пиком удел мой схож, что расцвечен света сиянием. Я ношу свои лавры, как он, белоснежные те одеяния. Пой, душа моя, мой белый склеп, солнце золотом света расцветит. Красота, что стихом воспеваема, примиряет меня со смертью. Не помню. Это последнее, что я прочту на русском языке. Опять Галактион Табидзе, Мери. Вы знаете, это как раз то, о чем я говорила. Это то, что можно читать детям
и нужно читать детям. Я совсем крошка была, когда мама нам это читала. И мы прекрасно все понимали, и мы сопереживали. И, по-моему, мы не очень плохому и не очень плохие качества восприняли от этого. Это, вы знаете, как Эйфелевая башня, например, символ Парижа, по-моему, Мэри – это символ Грузии просто. Я перевела его давно уже. Мэри, твои волосы ночью темною, о, как выдержал эти чары я, и глаза твои с поволокою, вспоминаю я в день венчания, скорбных свеч храня трепетание, бледный облик искрился тайною, эта грусть твоя полыхала и светилась в пурпурном пламени, розлакая душистых запахи, своды храма горели здешние, и уставшие в ожидании о заветном молились женщины. Слышал клятву твою с губ слетевшую, было в ней сполна лишь отчаянья, и за радости не обретшую проклинаю я то венчанье, чьи-то слезы, как перст, не падали, ветер рвал их с рук в упоении, и в сиротство день он награбленным драгоценными сыпал каменьями. Быстрой поступью удалился я и блуждал все слепцом невидящим, и от ветра, что с ног валил меня, я сбежал тогда в дождь живительный. Дом нашел твой, что на окраине, и припал к нему скорби полон я, и на плечи свои печальные ночь набросил, как бурку черную. Так стоял я в печали страстной, предо мной трепетали осины, и в их шорохе темногласом мне послышался клёкот орлиный, и стенала осина черная. Мэри, чьи это злые происки? Обручился я злой кручиной, а тебя я не удостоился. Что ж внезапное озарение, что ж погасло, зачем молил я? И мечта моя безутешная, для чего расправила крылья? Спет могильщик, зачем свет стремительный? Зря ловил я на небосводе, так же попусту я и ночь я спел, коль итог всему это осень. Ветер косил неумолчные капли и уносил, разрывая их в клочья. И я заплакал, как лир непрекаянный, лир безутешный, лир всеми брошенный. Мне Бог помог, что я не ошиблась. Я заканчиваю свое выступление своими тремя стихами, стихотворениями на грузинском языке. Вы знаете, любители грузинской поэзии не должны обольщаться, потому что на самом деле у меня очень мало стихов на грузинском языке. Я в одном из предисловий к сборнику Раисы Музиченко написала, что каждый поэт должен принимать как величайший дар тот космос, тот язык, который ему предначертан. Пнели поэтис рапсодия. Цакашкашебда машин пирузис, талгаклакни да оцнебис напирс, тамомевлина месиринози, бнелкаешанит мчмунавс да даглилс, ора натипи иго ландури, ламази тучи да твалеби бролис, тант экра нази товлис бадури, да танац девда пантели товлис, маграм ламазма дардис периам, тагида асуа империас, кат-ката хеепс тремлис диодат, мадзе алмури мимо диода, ром да вибруно ис могонеба, мхарзе дамецес занти далали, шореул мандилс мецхенит давлев, тамзе даматропс амомавали, сакуэрис хма, орас мауцхепс, ну ту дамтаурда тетрис гапари, цтило боцнебас чавеб гаучо, мебедистерис гада сакарзе, чемидзмарис гвидзли сатари.
Ini da iani, nugeshi, gmerto moguet nugeshi, tamidimodis irguliv almuri, tetr toliata natib rubelshi, ganvjurit ekwernis mechir varami, tsremlis dio da verhwebs da tirips, vitokeanes da ushrobelsa, kulisuza doch munvas da tirils, tansdevs katkata potolt godeba. Тавзе толиам гадами прина, да чаесуе нам динарис акуанши, напирзе цекуавда ламази нимпа, тан мохденили окрос кабаши. Майнц садарис оцнебис згвари, нам галис ркали да сирци згуде, ак мцване балахс асуэлепс цвари, Иси цремли ацудиадис згурбзе, айванс цудеба как ация, харопс атами легуи дамс хали, эс баги исев, рацарм тация, цудиачи амшуенепс мас мтварис ркали, ах птованеба, мтваре мтуралия, мтваре ам китхав, туарис лоти, ту кудавебис тетри алия, Дардис ситкабо да оцнебис шпоти, о эс цховребис грма идилия, да трпобис жини эсоден мцвели, шени миджнури колаво дилия, да уцхромелса гигзавнис церилс, сивурцеши дагурили меланколия, копа албат чуени намдуили, да исламазим зис магнолия, Цховребис алмазис натипи грагнили. И последнее. Ме Бабилонис мдинареептан армо мити агмерто годеба. Ам мтебис трпобас ну да мамадли. Птепс ну муачри чемс назоцнебас. Рикот земцуэлим зянатебда, схивепс апкуевда вид шадревани, да саулец кребодам тис моландеба, грубели иго мисим девари, мгуимедан момавали сулим боргави, удабнос мираж сад цацкдеба, ак цармосахуис пата моргана, гада пренилма штантка арцивма, да уецари ес силамазе гмертизган кмнили да срулкопили, Шемо мепета умал шаразе, чем сар Себастан, кану хопели. Знаете, я в поэзии более полвека, если так поподробнее, то лет 60. Пишу стихи. Много сборников издал, член Союза писателей России, член Союза художников Грузии. И я вам должен сказать, за свой век многих я видел великих и слышал великих поэтов советских, зарубежные приезжали. Для меня, я хочу от себя сказать, она поэт, а может быть и большой. Одно стихотворение я написала, вы все его видите, «Мастихина». Стихотворение «Картина. Цветы моей Родины». Раз у нас вечер романтический, позвольте мне прочесть фантастическое стихотворение. Может быть, кто-то в нем что-то увидит, хотя оно немножко сложноватое. «Сказка королей». «Люблю я дождь, в нем отдыхают мысли. Не торопясь, вселенные проходят чередой, как бы во сне, в видениях вспыхивают искры новорожденных звезд, и силуэты парусов немного розовато. До горизонта в кость все зависа воды, и вспоминаю, в чем я виновата, и для кого на мысе зажжены огни. А на планетах звезд Антариса примерно вода прозрачна, бурной струей бежит по золотому горизонту, что создает немыслимый этюд в соединении с лазуритом света солнца.
Везде и все вода. Вот промелькнула и исчезла, почти незримо. Что ты диктуешь, дождь? Я не увижу это никогда. Простите поэту, стихотворение называется. Началось оно интимно, а потом я решила обратиться ко всему миру. Так что только первый куплет интимный. Соберу все крупиночки встреч, шарм улыбки, беседы к рассвету. Звенья памяти даже и меч не разрубит. Простите поэту. Все простите, что Богу сродни, полыхание чувств и горение, и ошибки на трудном пути, высших истин, решений свечения. Неприязнь к равнодушию и злу, и побеги к ветрам да просторам, он привык забывать уж к утру все стремления ваши к раздорам. Но касание сердца и льда, мельтешение безумное масок остудит путь любви навсегда, словно смытое празднество красок. Это очень много я читаю, но не могу о море не сказать. Маленький стих. А в Этере вот книга целая, я прочту. Это книга об Этере. Разговоры мои и моря о закатах, о юных зорях, о затерянных бригантинах, о задуманных мной картинах, парусах, что не здесь, а где-то, ветер пьяный их кость разметил, об одном капитане славном и еще об одном, о главном, о любви, что стержень вселенной, беззаветной, вечной, нетленной, и о том, чтобы земля держалась, да влюбленную называлась. Моей Этерочке, моей драгоценной подруге, моему и редактору, и корректору, и всему на свете. Смуглая фея, задумчивый взор, руки касаются шелковых штор, очи чернеют, крещенская ночь, тени растаяли, пятятся прочь, с неба стекают лучи и огни, ты их не бойся, в ладони возьми, знаешь, к лицу тебе звездный наряд, платье соткали стаи наяд, выступи скал отовсюду видны, их освещают все те же огни, камень не тот превращается в воск, стебли разбросаны желтых мимоз, волосы пышные, в свете луны кажутся гривою черной они, сколько же света и сколько тепла миру холодному ты отдала. Спасибо. Спасибо большое. Христоп Ильев хочет выступить. Наш кабак одной стеною покосился над рекою. Весь он виден был бы в ней, будь немножко ночь светлей. Больше, ночь же больше все темнеет, над рекой туман густеет, весла убраны щелна, по деревне тишина. В кабаке лишь крик да грохот, бубен, скрипки, пляска, хохот, спор кипит, поют, шумят, только окна дребезжат. Ну, красавица-хозяйка, подходи-ка, наливай-ка, хорошо твое вино, жаль, что есть у чарки дно. Эй, цыган, притих-то что-то, а вот мне плясать охота, разутешь-ка плясовой, деньги есть ведь за душой. Вдруг в окошко постучались. Что вы там разбушевались? Барин вам велел сказать, разошлись бы, лег он спать. А, взяли пасовой их черти, пить и петь хочу до смерти. С плеч рубашку заложу, а уж вам не угожу. Но опять стучат в окошко. Если б тише вы немножко, очень матушка больна, хоть заснула бы она. И цыгане все кивают, чарки молча допивают, все за шапки и домой. Все притихло над рекой. Спасибо большое. Светлана Чучева хочет выступить. Дорогая Этери, большое спасибо за предоставленное удовольствие. Пускай твоя душа никогда не стареет. Пускай она всегда остается такой же молодой. Здоровья и счастья тебе на долгие спасибо, годы. Спасибо. Гарри Каламкаров. Я, честно говоря, не собирался выходить на сцену и
что-нибудь прочесть, но когда я услышал стихотворение не только на русском, но и на грузинском языке, вот это и побудило меня выйти на сцену, потому что нас объединяет нечто такое, очень важное, очень ценное, это грузинский язык. И все мы в какой-то степени, армяне, русские, азербайджанцы или кто бы ни были, но мы все уроженцы Тбилиси, в определенной степени в нас есть нечто грузинское. И поэтому я начну с всего 8 строчек. Это перевод с грузинского выступавшего вот только что Артема Григоренца. «Не грузином меня не зовите. Осознайте, ведь, друзья, ведь несложно. Лучше в душу мою загляните. Этот смысл мне принять невозможно. И пусть будет невежда смущен, когда я покажу себя в деле. Я на ниве грузинской взращен, озарен языком Руставели». А в оригинале это звучит так. Читает автор. Аракартфелс, ну мицодепт. Хтисган бодзебуленазе, аракартфели аритхмис, цнобьере битхедвазе. Аракартфели аритхмис, картулат газдил лерцамзе, картулис улисквэтэбит, диди руствели сэназе. Спасибо.